крепкий веник, самый душистый веник и самый нарядный веник. Дремлет на стене моей ивы кружевная тень. Завтра у меня во дне будет хлопотливый день. До ночной Спасибо. Зовут меня Лилия, уже вам представили. Я хотела бы в защиту своей красавицы, вот конкурс у нас «Ай да Ванька». Ну не получилось создать чучело Ванька, получилась девочка Марья Ивановна. В защиту нее встречайте мою композицию. Добрый день, честной народ! Добрый вечер, люди! Всех приветствуем сейчас! Рады всех мы видеть вас! Мы катавы-ивановцы удалые, все в душе мы молодые. Шлем мы пламенный привет, дружеский вам наш ответ. Вот встречайте, наша купала, посмотрите, как нарядно. Мы топить ее не будем, а на память сохраним. В ней и травы, и муравы, всевозможные забавы ждут сегодня здесь всех нас. Предлагаем выйти в пляс, горести все позабыть, все хотелки утолить, хлопоты оставить там, радость же дарить всем нам. Счастье найти.
дитина погана пойми. Я збрання ще пойдая, звесула таша, ай летіть на мін гармонуйни. Ай до мене туган я нема, темна рана міне залена, сувоєм на уся юкеле, мін батьма сам темне рукеле. Ай до мене туган я нема, темна рана міне залена, сувоєм на уся юкеле, мін батьма сам темне рукеле. Матур тугановы, аман кузандында, Украинде таныш йылдызлар. Газиз баласабы, үткен урамында, Яңа йырлар йырлайыш кызлар. Айтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үкәләр. Айтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үкәләр. Ты меня край родной, где долина над водой, и я слушал пение соловья. Молодость прошедшая моя. Был и жар у нас, свечки, лавочки, пожёвские цветочки, твоя гармошка, да русский самовар. Твоя гармошка, да русский самовар. Ансамбль «Клубный огонек» из ДК поселка Ух. Ваши аплодисменты, дорогие друзья. Встречайте бурными аплодисментами на сцене хореографический коллектив «Кристалл» из ДК поселка Ух. Поддерживаем громкими аплодисментами. Красота коса шелковая, и как живая за спиной, и лента алая, бедовая, как знак признания под луной. От свадьбы прячется невеста, жених вступает на крыльцо.
свое кольцо. Воркует голубь и голубка, слезой вышитый узор. Простое слово незабудка, как чья-то память за окном. Воркует голубь и голубка, слезой вышитый узор. Простое слово незабудка, как чья-то память за окном. Любит и ждет. Оксана Утенкова, дорогие друзья, Катахуановск, ваши несмотряемые аплодисменты. Ну что ж, молодцы девчонки, уже начали танцевать, заводить хоровод дружбы, поэтому все присоединяемся, тоже не стесняемся. Дорогие друзья, небольшое объявление. Буквально через минуту стартует здесь награждение за конкурсы в бане «Веник, господин», венки и, конечно же, Купава 2023. И сейчас небольшое объявление. Ребята, кто играл на детской площадке, оставили тетрис. Тетрис будет у звукооператора. Пожалуйста, подойдите. Тетрис на детской игровой площадке. Ну что ж, мы переходим к награждению с большим удовольствием. А вот уже найден тот, кто потерял тетрис. Внука, мы думали, вы играли и потеряли. Так, ну что ж, дорогие друзья, с большим удовольствием приглашаю Юлию Александровну Лапидус, директора областного дома дружбы народов, начальника управления культуры администрации Ашинского муниципального района Алису Фаритовну Низговорову. Областной конкурс в бане «Веник, господин» в рамках областного праздника Иван Купала, посвященный 20-летию областного государственного дома дружбы народов Челябинской области. Итак, диплом лауреата за первое место в номинации «Самый крепкий веник» награждается Александр Иконников, город Аша. Самый крепкий веник. Фото на память. Александр, пожалуйста, повернитесь, посмотрите. Буквально столько фотокамер. Первое место в номинации «Самый душистый веник» награждается Александр Вишневский, город Миньяр. Душистый веник с травками, наверное, муравками. То же самое фото на память с подарками. Первое место. Самый нарядный веник. Ирина Стрюк, город Сим. Вот у нас как было. Аша, Сим, Миньяр. Ирина Стрюк. Мы знаем, что она солистка вокального ансамбля «Реченька». Вот она уже бежит, бежит, бежит. Самый душистый веник она сегодня изготовила. Завтра будет в бане, в субботу после фестиваля «Дружба» париться душистым веником. И, конечно же, подарок, диплом и фото на память. И, наконец, гран-при «Веник, господин». Рамиль Шаракаев, поселок Точильный. Теперь будем к вам обращаться, господин Шаракаев. Ну что ж, дорогие друзья, Рамиль Бадеевич, пожалуйста, подойдите расписаться за подарок и проверить, все-таки засвоили веник. У нас прошел также конкурс на этой сценической площадке Купава 2023. Дипломом награждается Фазля Ахметова Гузель, Сухая Атя. Уважаемые участники, после получения призов и подарков, пожалуйста, проходите в палатку. Дипломом награждается Лунку Мария, поселок Точильный.
Ахмедшина, поселок Ук. Токманова Полина, поселок Ук. Алена Смирнова, город Аша. Дипломом награждается Гильманова Наталья, город Аша. Конкурс Купава 2023, третье место. Маргарита Тимошурина, город Аша. Второе место. Конкурс Купава 2023. Анна Азаренкова, Сухая Отя. Первое место. Купава 2023. Диплом вручается Кувтеревой Екатерине, Катагуанов. Конечно же, массовое фото на память с группой поддержки, дорогие друзья. И наши зрители поддерживают девчонок. Согласитесь, было непросто сегодня бороться за это звание. И все-таки победитель есть. Мы продолжаем наше награждение. Прошел областной конкурс «Иванов венок». Дипломом за третье место награждается Маргарита Шубина, поселок Новозаречный. Второе место. Зазинова Ирина, Аша, Ашинский медзавод. Первое место за конкурс «Иванов венок». Надежда Сафронова, Оренбургская область. Ну что ж, мы продолжаем. Участники за конкурс «Венок» также будут награждены памятными подарками. Ветошкина Инна. Сусева Лариса. Ефремову Варвару.
поклонница. И на эту сцену под ваши аплодисменты мы приглашаем Шишкину Татьяну. Аплодисменты нашим зрителям, аплодисменты нашим гостям и участникам. И на этой сцене мы встречаем вокальный ансамбль «Малиновый звон», поселок Точильный. Продолжаем череду награждений. И вновь я приглашаю членов жюри. Конкурс «Айда Ванька». Диплом 3 место. Шушукова Аня и Борисова Катя, город Аша. За создание чучела «Айда Ванька». Смолькина Лилия, Котов Ивановск. И, наконец, 1 место. Создание чучела «Айда Ванька». Харина Мария, город Миньяр. Сельских поселений в рамках областного праздника Иван Купала прошел районный конкурс национальной кухни «Пир на весь мир». Я думаю, те, кто пришли пораньше на наш праздник, успели полакомиться. 3 место.
Хафизова Эльвира, поселок Ук. Номинация «Лучшее национальное блюдо». Второе место. Лучшее национальное блюдо. Гатаулина Факия, поселок Ук. Первое место номинации «Национальное блюдо». Анна Азаренкова, поселок Сухая Отя. Были приготовлены традиционные салаты. Второе место. Людмила Кургина. Самый ароматный пирог приготовила Исламова Гульнара и получает диплом за второе место. Друзья, укчане, поддерживаем своих земляков аплодисментами. В номинации «Начинающий кулинар» первое место присуждается Куленкиной Нике, поселок Ук. В номинации «Царь Кабачок» второе место получает Мананова Диана, поселок Ук. В номинации «Приз зрительских симпатий» первое место у Шлепенковой Ирины, также укчанка. Выставки декоративно-прикладного искусства. И благодарственное письмо вручается Гусевой Софье Владимировне. Благодарственное письмо. Передайте, пожалуйста, Соне. Благодарственное письмо вручается Татьяне Галяткиной за участие в выставке декоративно-прикладного искусства в рамках областного праздника Иван Купала. Куленкиной Александре также вручается благодарственное письмо. И за участие в выставке вручается благодарственное письмо Ирине Рябухиной, город Ашан. Приглашаю на сцену вокальный ансамбль «Кружева». Красавицы и красавцы, ашинцы. Ну что ж, готовы аплодировать? Тогда ладоши наши не скучают и громко-громко хлопают. Кружева на сцене!
Над рекой в облака месяц лодочкой плывет, в шелковые луга красную девицу зовет. Колокольчики звенят, заливается рожок, ищет по свету меня незнакомый паренек. Приходи к заветной речке, где кручинится сердечко, подойди, спей водицы, обними красу девицу. А коса у зари расплетается в туман, и поют соловьи про черемухи дурман. Высоко густа трава, мелким бисером роса, бирюзовые глаза, приворотные слова. Приходи к заветной речке, где кручинится сердечко, подойди, спей водицы, обними красу девицу. Приходи к заветной речке, где кручинится сердечко, подойди, спей водицы, обними красу девицу. Приходи к заветной речке, где кручинится сердечко, подойди, спей водицы, обними красу девицу. Приходи к заветной речке, где кручинится сердечко, подойди, спей водицы, обними красу девицу, обними красу девицу. Молчаливо в сердце, взглядом он стрелу вонзил. Потеряла я покой, лишь ему доверю, сердце будет только мой. Встрепенулось мое сердце мотыльком, ох, не зря я повстречалась с казаком. А глаза его, как омут, грезы девичьи в них тонут. На меня смотрел он с огоньком. Полюбила я нежданно молодого казака, и красивый, и желанный, лишь о нем моя тоска. О, горячий он такой, потеряла я покой, лишь ему доверю, сердце будет только мой. Пахли травы, сладко голову пьянят. Вот и зацвели сады вишневые, вот и возвратилась к нам весна, и влюбился без сознания снова я, в этот раз, быть может, навсегда. Ароматом завлекает сладостным, заставляет сердце биться вновь. На душе от этого так радостно, вот такая вот она любовь. Вишневый сад во всей красе, признался я в любви тебе. Вишневый сад цветет лишь раз, теперь цветет он лишь для нас. Сегодня на нашей укской гостеприимной земле, конечно же, гости, те, кто приехали к нам из Аши, из Ашинского района, из Республики Башкортостан, из всей Челябинской области. Давайте мы друг другу поаплодируем. И, конечно же, поаплодируем почетным гостям нашего праздника. Я с удовольствием приглашаю на эту импровизированную сцену заместителя губернатора Челябинской области Станислава Ивановича Машарова, депутата Законодательного собрания Челябинской области, председателя Конгресса татар Челябинской области Лену Рафиковну Колесникову,
Приглашаю заместителя главы администрации Ашинского муниципального района Александра Николаевича Рычкова, секретаря местного отделения партии «Единая Россия» Леонида Анатольевича Назарова. Добрый день, дорогие друзья! Очень рад, что сегодня мне удалось приехать к вам и поприветствовать вас здесь. Честно говоря, не ожидал, что столько здесь людей. Это очень здорово. Хочу вас поздравить всех с юбилеем Аши, 125 лет, с юбилеем Ашинского металлургического завода. Сегодня мы здесь открываем фестиваль. Областной фестиваль, который уже набирает обороты, и мы видим, сколько людей сюда приходит и как хотят провести время. Очень здорово, что сегодня собрались все, кто захотел приехать сюда. Наши друзья из Башкортостана, наши друзья из остальных республик, наши друзья из районов. Рад приветствовать здесь вас всех. С праздником вас всех. Удачи, счастья, благополучия. И давайте мы сегодня всех поздравим с юбилеем. Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемые гости, уважаемые организаторы! Сегодня я от всей души хочу вас поприветствовать и поздравить с праздником дружбы. Как говорится в народной пословице, дружба да братство лучше всякого богатства. И по праву Аша и Ашинский район считаются воротами дружбы. Ведь здесь испокон веков жили и продолжают жить люди разных национальностей, разных народов, разных вероисповеданий. И по праву считают эту землю своей, родной, частью нашей общей большой Родины. И, конечно же, очень важно сегодня всем нам быть вместе, быть едиными. И только тогда нам удастся выстоять все невзгоды, укрепиться в своей вере и обязательно победить. Только так и не иначе. Так было, так есть и так будет всегда. Я еще раз от души поздравляю вас всех со многими-многими праздниками. Желаю вам здоровья, благополучия, радости в ваши дома, мира нам всем и спокойствия. С праздником, дорогие! И, конечно же, на праздник с подарком. И вот этот праздничный чак-чак всегда тюркские народы, татарские, башкирские, дарят по особым случаям. А сегодня, я думаю, случай такой особый. Я хочу вручить этот подарок Георгию Андреевичу в знак и дружбы, и уважения, и признания всего его труда, потому что благодаря ему многое в этом поселке меняется на глазах. С праздником вас, Георгий Андреевич! Всего вам доброго! Ну а поселку нашему процветания и развития! Добрый вечер, дорогие друзья! Мне сегодня очень приятно поздравлять вас со всеми нашими замечательными праздниками. И фестиваль «Дружба», и юбилей нашего города и градообразующего предприятия. Мне очень приятно передать слова поздравления от главы Ашинского муниципального района Вадима Евгеньевича Сергеева. Нельзя не отметить, мы живем с вами в многонациональной стране, в мире, добре и согласии. И ни одна сила не может пошатнуть нашего единения. И наш областной фестиваль тому яркое подтверждение. Пользуясь случаем, я вас всех приглашаю завтра в 10 утра на Центральную площадь на торжественное мероприятие по случаю открытия фестиваля и в 15:00 на гала-концерт. А всем сегодня я желаю хорошего настроения. Я знаю, что вы все в ожидании костра дружбы, поэтому мы сегодня дружно зажжем этот костер. С праздником, дорогие друзья! И да, действительно,
принято ходить на праздник с подарками. Лена Рафиковна подарила подарок Георгию Андреевичу. А мне сегодня от Вадима Евгеньевича Сергея очень приятно вручить скромный сувенир для Лены Рафиковны. Пожалуйста. Добрый день, жители поселка Уг. Добрый день, ашинцы. Добрый день, металлурги, которых здесь, смотрю, очень много и представлены в большом количестве. К сожалению, до предыдущего года мы не посещали этот объект, а в том году побывали здесь. И первый раз для себя я раскрыл такое прекрасное местонахождение, которое здесь присутствует. Это костер дружбы. Из-за этого не смог удержаться и пригласил сюда Станислава Ивановича, Лену Рафиковну. Из-за этого мы здесь. Вам хотелось бы всем пожелать здоровья, счастья, чтобы все было у вас хорошо, в ваших семьях, чтобы все вам нравилось. С праздником вас, с Днем города, с Днем металлурга. Спасибо большое. Ну что ж, не пора ли нам костры разжигать, хороводы водить у большого костра, петь во славу любви, друг друга целовать? Друзья, возьмемся все дружно за руки и подойдем к нашему костру. Право зажечь костер предоставляется главе Угского сельского поселения по традиции Георгию Андреевичу Середову. Дорогие друзья, возьмемся за руки, встанем в теплый дружный хоровод. Гори, гори.